Всем салам алейкум. Сегодня у нас необычная установка. Не автозвука, а полки. Как мы все знаем, Нива очень такая скрипучая машина. И полка ее очень сильно скрипит. Чтобы она не скрипела, мы чуть-чуть модернизировали. Отрезали по краям пластмасски. Сюда поставили рейки, можно было поставить уголки или что-нибудь наварить, но уголков не было, пользовались тем, что было. Вот такая вот полка получается у нас от окна до окна. Ее мы, наверное, раз 98 поставили, сняли, подрезали, подгоняли. Теперь она сидит у нас идеально, ровно впритык. Даже сам завод АвтоВАЗ обзавидуется. По миллиметрам подогнали везде, без косяков. Это можно сейчас сюда вытянуть. По краям будут у нас колонки устанавливаться. Мы еще ее сделаем открывающейся. Сейчас колонки поставим, посмотрим, как нам легче сделать крышку, которая будет открываться. Помимо этого, усилитель вышел здесь сбоку. У нас находился на сиденье. Мы его принесли сюда. Верхнюю часть мы зафиксировали саморез на эту же самую рейку. Здесь у нас через воздух металл. И вот один саморез здесь тоже на рейке держится. Сейчас я могу усилитель держать. И машина раскручивается. Она не оторвется и не упадет. Сейчас мы нарисуем узор линии, то есть как нам будет легче его распилить. Так, мы расчертили, сколько должна она открываться. Сделали чуть побольше открывающуюся часть, чтобы легче было ставить, доставать такие габаритные грузы. Габаритный багаж. И колонки мы располагать будем здесь наверху. Вот так. Можно поставить под наклоном, под углом. Можно поставить также ровно. Вот так вот. По этой полоске. Сейчас мы ее обрежем. Вот так вот мы сделали открывашку. Очень практически весь багажник открывается. Можно любой багаж любых размеров поставить, никаких дискомфортов не будет. И вот посередине остается очень большая площадь, если поставить что-то нужно. Открывается, закрывается. Сейчас мы обошьем его карпетом и аккуратно протянем провода на колонки, тоже по фэншую, и посмотрим, что у нас в конце получится. Как я говорил, спилили пластмасски, пока она валяется. Вместо пластмассок мы сюда поставили рейк. Можно поставить уголки, можно там наварить что-то. Рейка было проще, дешевле. Ну и других вещей у нас не было, потому что такую полку мы собираем в первый раз. Вроде получается неплохо. И самое хорошее момент, что усилитель закрепили сбоку, соединение остается чистым, можно его откидывать и использовать как хочешь. Вот так вот. Вот такая получилась у нас полка. Немерено сил и времени было на нее потрачено. Опа! Открывается она так. Открывается. Внизу поставим фиксатор, чтобы она вниз далеко не выходила.
железо выделяется, черным можно их покрасить. Сейчас оденем колонки, провода прикрутим и дальше с ними.